Мир вам, братья и сестры, с праздником иконы Иверской Божией Матери. Такой стишок хотел прочитать. Сеем доброе, светлое, вечное, что взойдет, только Богу известно, а дорога у нас бесконечная. Так пройдем ее прямо и честно. Вот с Божьей помощью такой вот нож соорудили. Ножны, как всегда, держатся плотно, вынимается одной рукой. Лезвием вверх. Такой вот сам нож. Ну и приступим к испытаниям. За дерево немножко придерживаюсь, 85 килограмм вес. Еще раз покажу тут, прям поближе к этому, чтобы сюда, еще ближе сюда, и чтобы как он пружинит. Смотрите, что там ничего под ним нету. Видно, да, как бы? Наверное. Не знаю, как видно. У меня сейчас основной оператор, который опытный, в армии служит, во флоте вернее. Поэтому... Так, хотел показать вот мороженое мясо, как режет, потому что многие просят, как бы, да, продуктами, как справляется. Ну, то есть легко вообще абсолютно. Хотя свинина замороженная такая уже, прям как кирпич. Так, это мы сейчас дадим кошке, чтобы она не мешала пока. Вот. Тряпочку не взял никакую, как всегда. Ну ничего, рукой протер. Рог лося. Как-то так. По дереву покажу, как срывает. Видно, да, как врезается? Срезик такой. Главный, гладкий, идеально. Можно такие вот тоненькие стужечки снимать. Даже кончиком. Примерно так. Теперь это у нас коровий хвостик. Ну, примерно видно, да, как бреет. Покажу вот волосы. Кожу вообще без проблем. Так. Ой. Надо аккуратно с этим инструментом, немножко с уважением, как бы, потому что режут незаметно и не больно. Но единственный плюс, что очень быстро заживает после этих порезов. Это вот я до 2500 грит наточил. Но у кого есть терпение, может, конечно, еще лучше, даже сильнее наточить. Как это делается, сейчас покажу. Вот у меня ровный брусочек деревянный, плоскость ровная. Кусочек наждачки, в данном случае вот 2500. Там, если очень сильно затупится, можно, конечно, погрубее брать для начала, чтобы быстрее с этим справиться. Но факт то, что не нужно никаких больше приспособлений. Я вот уже научился, прямо на весу это делаю. А вообще, может, лучше, конечно, для безопасности лучше вот так вот. Положили на какую-то, ну, лучше на деревянную, конечно, и по плоскости. А со стороны
спуска, только вот как бы заусенчики снять, и больше ничего не надо. Вот, можно об кожу даже, вот когда где-то в лесу у костра сидите, там можно поправлять. Ножны из можжевельника, клинок всегда стерильный, всегда приятно пахнет. Обтянуты кожей, без швов. Подвес тоже вот цельное кольцо. Такой вот. Очень прочный. Так. В общем, вот. И еще. Ну, смазка, как любому ножу нужна. Смазка у меня такая продается. Если надо, обращайтесь. Вот. Для пальцев она абсолютно безвредная. Даже наоборот, мелкие ранки заживляет хорошо. И вот клинок смазываете. Особенно, когда на длительное хранение нужно положить нож. Потом его перед использованием обтерли тряпочкой сухой. Ну и так сухую тряпочку хорошо бы с собой, где-то платочек какой-то таскать, чтобы после работы его обтереть можно было насухо и потом сунуть ножны. В ножнах тут отверстие имеется, чтобы вода стекала, чтобы вентилировался клинок. Вот. В общем, такая смазка, если надо, обращайтесь. И еще такой момент, если нож зажмет у вас, если он туго будет выходить, это вот, значит, тут вообще расстраиваться не надо, это 2 минуты делов. Вот, наждачку, в данном случае вот 180 она у меня. Трубочкой вот так сворачиваете, вот так вот на пальчик ставите. И потом этим же пальчиком вот так вот его аккуратно. Ну, это вот так вот его вставляете сначала и посматриваете, где вот она особенно плотно сидит, именно в том месте и надо подтесать. И главное не переусердствовать, чтобы нож у вас не начал болтаться в нем, чтобы не потеряли вы его. Вот примерно так. Всего самого доброго. До свидания.